I pierwsza wszystkim bardzo proszę wasze wybaczenie, że my tak, długo, że my tak długo tu zajecali. Ja wiem, że to, że to że nie niemiecka punktualność. Ja dużo spodziewam się, że to było warto nas tak długo czekać. My tutaj... группа немецких, украинских, и польских экспертов, друзей с проектом Европа в чемодане. Я уже видел много польских прапоров, но очень ждал, чтобы я был Это очень хорошо для наших польских друзей.

Европейская академия Мистер Берлина и польский фонд Роберта Шумана из Варшавы и украинский институт евроатлантического спеваловедения С кем? Что Мне говорят, что лучше по-русски. Но тогда это тоже не проблема. Я могу продолжать на русском. Кстати, мы можем потом у вас спросить, кто из вас может говорить по-польски, или по-немецки, по-английски. Мы делаем вот этот проект, потому что мы считаем очень важным, что есть диалог между странами Европейского Союза и Украины, потому что европейская интеграция Украины это сейчас не абстрактная идея это уже очень конкретная вещь. Там есть конкретные, конкретные и наступы до Украины. Вы знаете, что сейчас много говорится о договоре об ассоциации и зоне свободной торговли между Европейским Союзом и Украиной. Я думаю, и об этом мы будем еще говорить. Я уже пять лет в Украине работаю, и у меня такое впечатление, если я задаю вопросы у людей, все говорят: "О, да, мы за европейское направление, мы за Европейский Союз, мы хотим, чтобы такие стандарты тоже были у нас". А если потом более конкретно мы говорим об этом, что это значит для Украины, что надо делать для этого, что это значит э, э, наблизиться до стандартов Европейского Союза, конкретных знаний очень, конкретных знаний очень мало. Эм. Это как раз один из наших, одна из наших миссий давать конкретные знания об этом, что это значит европейская интеграция для Украины сегодня. И не только, что это абстрактно значит для страны, а тоже, что это значит для вас, как молодых людей, что именно сейчас можно уже делать, где можно принимать участие. И тоже важно всегда для молодых людей, какие шансы там есть. Что это дает, какие шансы для, знаю, для образования, для работы для розвитку стіс на місці там и если мы оцениваем ситуацию в этом плане я это историю сегодня на другой встрече уже сказал и раз скажу я был на встрече между представинтами Европейского союза и Украины и репрезентант Украины очень эмоционально там высказался эм, Почему вы нам не даете перспективы членства в Европейском союзе? Почему Европейский союз нам не дает? И европейский репрезентант сказал Ну вы знаете, вы там мало что сделали, реформы не сделаны, стандарты вы не меняли и очень много проблем вы не решили, поэтому мы не можем вам давать вот это Почему вы же хотите? И вот этот э, представитель Украины сказал: "Но мы уже очень долго уже хотели". Это как раз э, такая проблема, которая сейчас тоже существует, где с одной стороны договор про ассоциации почти готовый для подписания, но с другой стороны, например, вчера Европейский парламент принимал резолюцию, где Европейский парламент называет несколько проблем, которые сейчас проблемами до этого, что Европейский Союз может подписать этот договор.